и Скорпион. Выбрала в друзья во время оно черепаха злого Скорпиона. В путь пошли, стянув ремни потуже, Скорпион с подругой неуклюжей. Хвастаться он начал перед нею: «Я любезней всех и всех вернее, нашей дружбе предан я всецело, связаны мы, как душа и тело». До реки добрались оба друга, Скорпион затрясся от испуга. «Плавать, — говорит, — я не умею, а в разлуке с горя захерею. Что ж, садись на черепашью спину, я тебя в несчастье не покину». Сел на черепаху Скорпион, а кругом вода со всех сторон. Выпустил он жало и с размаху поразить собрался черепаху. Черепаха так и задрожала: «Для чего ж ты выпускаешь жало?» Отвечает Скорпион: «Мне надо выпустить наружу каплю яда. Хоть и велика твоя услуга, но тебя ужалю я, подруга». Мол, ведь черепаха Скорпиона: «Поступаешь ты не по закону. Ты за дружбу платишь мне враждою, но тебе вражда грозит бедою». Отвечает Скорпион со злобой: «Обещал я верным быть до гроба и дождусь, исполнив обещание твоего последнего дыхания». Так бы и пропала черепаха, да втянула голову от страха, а потом нырнула в глубину, и пошел дружок ее ко дну. А мораль проста у этой басни: вероломный друг врага опасней.